Олег Бабенков. Я играл в футбольном клубе «Тосно» и с удовольствием хочу вас поздравить с Новым годом. Хочу пожелать вам, чтобы в новом году вы и все ваши родные и близкие были всегда здоровы, с хорошим настроением, чтобы солнечных дней было больше, чтобы все невзгоды обходили вас стороной, чтобы вы каждый день шли на тренировку только с хорошим настроением. Никогда не останавливайтесь на достигнутом и помните, что только упорный труд приближает вас к вашей мечте. С Новым годом! Дорогие ребята, поздравляю вас с наступающим Новым годом. В предстоящем году хочу пожелать вам крепкого здоровья. Самое главное, берегите своих родителей и свою семью. Также хочу пожелать вам исполнения всех ваших желаний, футбольных и не только. Побольше мечтайте, трудитесь и самое главное, верьте в себя. С наступающим Новым годом! Ваш Михаил Опарин. Привет ребятам из футбольной школы «Тосно». Хотелось бы поздравить вас с наступающими праздниками, с наступающим Новым годом и пожелать вам в новом году удачи, терпения и трудолюбия, чтобы вы усерднее работали на тренировках и чтобы все у вас получалось. С наступающим Новым годом! Привет всем воспитанникам тоснинского футбола. Ребят, хочу поздравить вас с наступающим Новым годом и Рождеством. В 2019 году хочу пожелать вам удачи, терпения, больших побед, чтобы все ваши мечты сбывались, цели, которые вы ставили перед собой, вы их достигали. Вот, еще хотел бы вам пожелать мечтать смело и двигаться в этом направлении, чтобы попасть в лучшие клубы как нашей страны, так и европейские футбольные клубы. Ребят, поздравляю вас с наступающим Новым годом и хочу вам пожелать всего-всего наилучшего и трудиться в этом неловком деле, как футбол, и добиться успехов. По крайней мере, больше, что мы добились с Тосно. Так думаю, не останавливаться на достигнутом и добиться не только победы в Кубке, но и выиграть когда-то чемпионат. Давайте всем вам удачи. Всем пока. Дорогие ребята, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Хочу пожелать вам крепкого здоровья. Вам, вашим семьям, родным и близким. Также хочу пожелать вам удачи на футбольном поле и вне его. Всегда оставайтесь честными перед самими собой. Удачи вам во всем, благополучия и хороших праздничных дней. Давайте, удачи. Ваш Буйволов Андрей.